Так, минуточку внимания, товарищи. Начинаем работу нашего мероприятия. Согласно решению предыдущего круглого стола по итогам годовщины экологической аварии на реке Вилюй, было принято решение направить автопробег по Вилюйским улусам, экоавтопробег, который состоялся со 2 по 9 сентября 2019 года. И мы предлагаем сейчас провести общественное слушание. И модераторами являются я, председатель комиссии Общественной палаты Республики Саха-Якутия по ЖКХ, экологии, экономике и так далее, Жураковский Александр Витальевич, секретарь по вопросам экологии и защиты природы Центрального совета межрегионального общественного движения Гражданский комитет России, Коротов Вячеслав Петрович, журналист, руководитель комитета по экологии Саха-Конгресса. И разрешите предоставить слово Владиславу Петровичу. Пожалуйста. Добрый день, дорогие друзья. Извините за опоздание. Как уже сказал Николай Андреевич, мы провели этот пробег по инициативе Союза независимых экологов, общественного Центра экологического просвещения ЕГЭ и с помощью гранта фирмы «Алмаз Кредит Сервис». То, что запланировали, мы все выполнили, проехали по всему Вилюйскому региону, где были проведены встречи с населением, администрациями улуса. В этом нам очень помогли улусные администрации и Министерство экологии. В частности, первый раз нам на всем протяжении нашей поездки помогали инспектора охраны природы районных комитетов, которые помогали в получении проб. Эти пробы мы также сдавали по ходу нашей поездки в подразделение лаборатории РИАЦЕМ в Нюрбе и в Мирном. На обратном пути то, что взяли, привезли сюда в Якутск и сдали в прошлый понедельник. Мы на самом деле понимаем всю экономическую и социальную значимость компании «Алроса» в жизни республики, и поэтому никогда мы, например, не ставим целью нападать на нее без причины. Как говорится, мы не жаждем крови, не требуем принятия каких-то кардинальных решений типа закрытия компании или приостановления ее деятельности. Просто мы хотим, чтобы компания открыто показывала свою деятельность именно в плане экологии, то, что она делает. Потому что то, что преподносится компанией как экологические мероприятия, мы можем считать прежде всего как выполнение своей непосредственной производственной деятельности, обеспечение производственной безопасности и так далее, но никак не экологические мероприятия в том широком понимании, которое мы представляем себе. В течение года и компании, и в целом по республике, как мы считаем, сделано очень мало для реализации того памятного указа главы республики, который был принят им сразу же при инаугурации, указа об экологическом благополучии. Было запланировано очень много действительно важных для оздоровления экологии мероприятий, которые, тем не менее, или выполняются крайне медленно, или вовсе забыты. В частности, например, снаряжение и обеспечение работы экологической, обеспечение комплексной научной экспедиции по Вилюйскому региону так и не начато. Компания вроде бы выделила на это средство, но работы не начаты. В прошлом году первый экспедиционный выезд сделал Институт биологических проблем Севера, но далее работа застопорилась
медицинское обследование населения, такое полновесное обследование так и не проведено. По строительству водоочистных сооружений тоже 150 миллионов переданы в фонд будущих поколений. Из этого фонда должна обеспечиваться программа обеспечения чистой водой, которая находится передана в ведение Министерства ЖКХ. И пока установлены только 2 станции в Верхневилюйске и в Цунтаре. Остальную работу планируется в перспективе провести. Мы останавливались в районных центрах, разговаривали с населением. У населения очень много и предложений, и требований, которые мы собрали и 6 сентября при встрече с заместителем генерального директора Алексеем Прокопьевичем Дичковским передали ему эту бумагу. Очень плачевное состояние в селе Сюльдюкар, единственном евентийском поселке, который расположен на территории Мельнинского района, всего в 100 километрах от офиса алмазной компании. И в этом поселке около 300 жителей вынуждены в течение года обходиться без чистой питьевой водой. Пьют воду прямо из реки. После многочисленных обращений, публикаций, в прошлом году 1 раз компания завезла туда бутилированную чистую воду. Предпринимались несколько раз попытки там запустить водоочистную станцию, но она так до сих пор и не работает. Также компания закрывает как непрофильные активы совхоз «Новый», который в советское время обеспечивал алмазников местным продовольствием, да, но взамен этого мало что сделано, потому что когда мы были в прошлом году, в январе этого года мы были в первом автопробеге в селе Тасюрях. Там после закрытия совхоза местные жители должны были объединиться в какой-то сельскохозяйственный кооператив и так далее, но дело дальше этого не пошло. Там вокруг этого поселка в настоящее время работает 7 компаний, которые ведут разведку нефти, газа, и очень мало жителей из этого поселка начали работать в одной из этих компаний, а в основном население нетрудоустроено, закрытого отделения. А в Сюльдюкаре нам местные жители рассказали, что на основе отделения, совхоза, которое у них тоже закрывается в этом году, будет создано подразделение Сахаплемобъединения, в котором предусматривается, что взамен 250 коров, которые там раньше держали сельчане, им будут предоставлены примерно такое же поголовье коров якутской природы. Решение, конечно, такое интересное, похвальное, да, потому что действительно это село Сюльдюкар, оно изолированное, труднодоступное, поэтому для сохранения уникальной якутской породы коров это было бы идеальным местом, если бы все было оснащено как следует. До сих пор в печати очень много публикаций на тему о том, что Сахаплемобъединение так и это. Очень много задержек зарплаты и так далее. Предприятие на самом деле само испытывает большие трудности. А в отделении совхоза «Новый» в поселке Арылах, туда компания планирует влить очень много средств, где-то порядка 870 миллионов будут строиться коровники, переоборудовать на птицефабрика, кормоцех и так далее. И опять-таки там ввиду того, что будет налажено новое производство, люди останутся без работы, какая-то часть рабочих совхоза.
и проблема также существует. А по части оснащения чистой питьевой водой, вот, как я уже сказал, по новой программе 2 станции введены. В Сунтарском районе до этого было в течение 5 лет из 20 наслегов, которые должны быть обеспечены по программе. В 12 были введены раньше свои станции, которые где-то не работают, где-то нет специалистов, где-то нет, допустим, расходных материалов и так далее. Поэтому эти станции в полную меру не работают. К тому же станции механической очистки воды, они предусматривают прежде всего очистку от механических примесей, да, от того, что мы называем сезонным загрязнением. А вот тяжелые металлы, и тем более радионуклиды, эти станции уловить и очистить не способны. Вот, когда мы встречались в Мельнинском ГОКе, заместителем директора ГОКа Владиславом Александровичем Ивановым, руководителем экологического центра Анисимовой Полиной Сергеевной, с руководителем подразделения. Вот Полина Сергеевна так в открытую заявила, что компания в судах не проиграла, и так что непонятно, если после 5 судебных заседаний, которые были проведены в арбитражных судах в Якутске, Чите, в Иркутске, и после 2 заседаний в Мирном было подтверждено, что компания именно виновата в том, что на Дражном полигоне была прорвана дамба. Тем не менее, вот сотрудники компании все время говорят о том, что были непреодолимые силы, природные обстоятельства, что в течение 2 дней было много дождей, которые способствовали тому, что в небольшом, нам уже в 3-й раз показали небольшое озеро в дачном поселке, которое якобы послужило вот катализатором всей этой аварии и вызвало 7-миллионный приток воды, хотя это озеро где-то всего там 150 метров шириной и где-то 800 метров в длину. Ну, по сути, это небольшой пруд, которым пользовались дачники для полива своих огородов. И никак невозможно себе представить, что это вода из этого озера, конечно, там пробила свою плотину после дождей, даже размыла федеральную трассу, но она никак не могла быть причиной того, что 7 миллионов кубометров воды хлынули из Иреляха в Потовию, а затем в Илю, и в течение 1,5 месяцев добрались аж до Жиганского наления, образовав собой где-то 100-километровое пятно, грязевое пятно, которое за эти 1,5 месяца путешествия так и не рассосалось, не размылось, не упало на дно рек. Вот мы не знаем, как это дело объяснить. Но тем не менее компания вот свою вину никак не признает и ссылается на природные дожди. Хотя все мы из истории, вот, например, передо мной сидит уважаемый Иван Семенович Бурцев, Валентина Никитина Дмитриева, которые более 30 лет занимаются вопросами экологии и прекрасно знают, что за все время деятельности и алмазная компания, и гидроэлектростанция допускали очень много нарушений. Даже в 1999 году по представлению нюрнбергского эколога-общественника Петра Мартынова компания была вынуждена приостановить на некоторое время свою деятельность и оштрафована на огромную по тем временам сумму 7,5 миллионов рублей. Это вот единственный такой пример, когда вот алмазники признали свою вину, но тем не менее вот
необходимо, мы думаем, и в дальнейшем компании все же стоит считаться с местным населением. По долине реки Вилюй у нас проживает примерно половина сахоязычного населения республики, да, которые вынуждены вот все эти годы терпеть вот очень много последствий от загрязнения. Были подземные ядерные взрывы в бассейне реки Вилюй, Марха. Об этом тоже мы все знаем. В частности, когда мы были в Вилюйске, очень многие жаловались на то, что до сих пор не ясно, вот, например, с проблемой падения частей ракет, которые районом падения, которых избран Вилюйский, Алданский район, да. Ну, мы все же считаем, что в будущем и компании, и республики, наверное, следует уже подумать не только о том, чтобы не загрязнять реку Вилюй, но и начать работу по очистке реки, дна реки, допустим, или переходе, вот, например, на новые технологии. А компания у нас заявляет, что работы по восстановлению рудника «Мир» будут продолжены через некоторое время. Мы недавно все читали сообщение о том, что Алроса планирует вложить большие средства в реконструкцию аэропорта Мирный. Ну, и не все знают о том, что перенос аэропорта делается не с целью улучшения там обеспечения населения транспортной доступностью, а прежде всего ради того, что под полосой аэропорта находятся большие россыпи алмазов, которые планируется уже в скором времени, как аэропорт будет перенесен, будут начинать разработку этих россыпей. Если на реке Ире-Лях, как мы знаем, на небольшом участке этой небольшой, по сути, речки уже около 50 лет беспрестанно добываются алмазы. В начале 60-х годах, там, допустим, если добывали более крупные алмазы, то теперь с каждым годом, с десятилетием там, допустим, уже начинают вылавливать более мелкие алмазы. Там работают 3 большие драга, это, по сути, 3 больших огромных завода, которые беспрестанно перемещаются по реке. Для их перехода вот перекрывается река, используются воды в процессе промывки, и вся эта вода якобы у них сохраняется все эти 50-60 лет, во что очень трудно поверить при разработке карьера «Мир», этой огромной воронки, которая вот считается крупнейшей в мире, да, и на фабрике номер 3, допустим, при извлечении алмазов используются все-таки химикаты, используются нефтепродукты, которые сохраняются в хвостохранилищах, и до сих пор никто не может сказать потом, куда все это будет деваться. То ли компания будет их каким-то образом очищать, регенерировать, или, допустим, закачивать какие-то глубинные разломы земли. Об этом никто ничего внятно не может сказать. Нам показывают вот дно на дражных полигонах, которое заросло якобы и растительностью, а это неприхотливый вот ивняк, который обычно как сорняк растет, да, и это нельзя назвать, вот, например, рекультивацией земли, использованной земли для использования в будущем под сельскохозяйственные какие-то нужды или под другие, допустим, для отдыха населения. Это трудно представить. Ну, в общем, такие вот у нас сложились впечатления. Если есть вопросы, сегодня
у нас будут еще выступать наши. Ну, я тут сказал про поездку. Мы побывали во всех районных центрах, встречались с населением, были в Сюльдюкаре, в Вилючане. В Вилючане мы давно планировали, но никак не могли туда добраться в этом году. В этот раз нам удалось туда приехать. И везде, несмотря на позднее время, даже нас ждали люди. В Сюльдюкар мы, например, приехали в 11 часов ночи, где в клубе нас дожидались самые стойкие сельчане. И, честно сказать, мы очень были удручены вот встречей с сюльдюкарцами. Население очень подавлено, они не видят никаких перспектив, уже не верят ничему. Да, находясь под боком компании, вот в течение года жить без воды, это страшно. Так, ну, следующий участник тогда кто выступит? Валентин Кентьевна. Ну что ж, можно только поздравить нас всех тем, что решение суда вступило в силу. Последнее решение суда. Таким образом, это решение узаконило то, что действительно Алроса была виновна в том, что произошло в прошлом году, в августе 2017 года. После этого уже можно двигать дальше все те претензии, которые будут готовиться со стороны государственных правоохранительных органов, то есть со стороны Министерства экологии, природопользования и полезного отношения и Росприроднадзора по республике Саха-Якутия. Вот, поэтому, как бы то ни было, вода камень точит. Я вот сейчас буквально разражусь всеми пословицами народными. Пока гром не грянет, мужик не перекрестится. Спасение утопающих, дело рук самих утопающих. И в конце концов нет худа без добра. Я как специалист по третьему сектору, то есть по некоммерческому сектору, значит, конечно, отслеживаю о том, как развивается гражданская активность республики. Ну, даже, скажем, начиная с тех 30-летней давности событий, когда, значит, после перестройки началось вот развитие этого общественного движения у нас, началось оно именно с экологического движения, движения горожан города Якутска в борьбу за зеленый луг. Потом тут же подключились, значит, вилючане с 1989 года, с первого нашего семинара по экологическим проблемам, который мы провели в сентябре 1989 года, где вот основной костяк Роман Тимонович Борцев, Анатолий Игнатьевич Чуев, Эдуард Соколов, значит, разработали тогда первые шаги действия комитета ВИЛЮ, созданного тогда на том первом нашем семинаре. Надо сказать, что вот в последующем, конечно, очень хорошо комитет ВИЛЮ работал. Значит, но наступили времена, ну, скажем, не знаю, какого-то такого торможения, да, когда вот мы, например, как организация, которая предоставляет услуги по экологическому образованию и просвещению, непрерывно проводим такие вот образовательные семинары. Семинары не только чисто по экологическим вопросам, но и семинары по развитию гражданского активизма, экологического движения. И надо сказать, что именно со стороны юридической группы вузов уже за много лет таких заявок не поступало. Вот, допустим, вот Ангинская, Лена Ангинская Междуречье очень активно занимается вопросами развития этого движения. Потому что какая бы промышленная компания ни была, скажем, социально ориентированной на решение проблем в регионе, все равно главная миссия компании – это получение прибыли. Ну, а наша миссия некоммерческого сектора – это решение всех тех проблем, на которые не хватает у государства либо сил, либо желания, либо денег. Поэтому вот то, что произошло в прошлом году, конечно, дало новый толчок этому движению и на ВИЛЮ тоже. Не говоря о том, что, в общем-то, это движение начало очень сильно развиваться и по всей республике в целом. Об этом даже говорит тот факт, что некая общественная организация, которая провела рейтингование экологическое, да, поставила нас вообще позади почти всех субъектов Российской Федерации. И они ориентировались одним из критериев, это публикации в СМИ по экологическим проблемам.
А я считаю, что этот фактор говорит только о том, что у нас очень неравнодушные люди и действительно поднимают все эти проблемы во всех уголках нашей республики. И, возможно, по этому показателю мы почему-то оказались вот на одном из последних мест. Хотя, конечно, если говорить объективно, я постоянно продолжаю об этом говорить, что наша республика – это один из действительно сохранивших наибольшие размеры количественно освоенных девственной природы, которым, конечно, нам очень сильно мешают пожары, которые с года в год приобретают все большую силу. Вот. Но в этом, конечно, виноваты и промышленные ситуации. Не только, скажем, и климатические условия к этому подводят, не только к этому подводят и экономическая ситуация, что не выделяются вовремя средства на пожаротушение. Этому, конечно, воздействуют и промышленные компании, потому что вот, я буквально вот сейчас завершила одну из технологических экспертиз по одной из скважин в Мирнинском районе, где социологический опрос показывает, что местные жители говорят, что ранее, до прихода промышленников, никогда не было вот этих вот пожаров из-за сухих гроз. Сейчас же они происходят повсеместно, якобы сухие, потому что все остается, конечно, после деятельности промышленности, те же порубочные лесные осадки и так далее. Поэтому, значит, вот очень такой своевременный такой этот рейтинг провели, так ставя очередную вешку деятельности по развитию движения. Чем больше будут, чем выше будет активность граждан, тем лучше будут работать как государственные органы, тем больше будут, конечно, соблюдать природоохранное законодательство промышленной компании. Поэтому единственное, что нужно сделать, это развивать нашу гражданскую активность. К чему я всех вас призываю, и особенно к этому призываю средства массовой информации, что у нас тут есть. Потому что от вас зависит очень многое. От того, как вы будете освещать события, как вы будете освещать деятельность общественных организаций, которые на свой страх и риск, практически бесплатно работая, ведут огромную работу. Вот, допустим, эта поездка была проведена на небольшой гранте, который выдала коммерческая организация, и единственная коммерческая организация в республике, небольшая финансовая организация «Алмаз Кредит Сервис», которая ежегодно проводит этот конкурс экологических грантов. И каждый год по 3-4 проекта экологических реализуются на эти деньги. Поэтому хотелось бы, чтобы, конечно, промышленные компании наши все-таки тоже следовали этому. И с другой стороны, конечно, если ты получишь деньги от промышленной компании, то и, собственно, не сможешь вести такую независимую, значит, борьбу за соблюдение природоохранных законов. Поэтому, конечно, нужно соблюдать определенный, значит, баланс, чтобы можно было и финансирование иметь на свою деятельность, и в то же время, значит, очень принципиально отстаивать все наши вопросы по защите и охране природы. Ну, все. Ну, вот еще раз поздравляю всех, что решили это. Дмитрий Афанасьевич, наш молодой эколог, инженер, юрист, член экспедиции, который и в январе, и в сентябре был в Мирном. Да, действительно проделана, можно сказать, большая работа, уделено много внимания данной проблеме не только реки Вилюй, да, но и в целом, как говорится, экологическое движение. Да, необходимо вот эти экологические проблемы смотреть не только в узком ракурсе, вот давайте Алроса загрязнила, и все, они виноваты. Нужно смотреть и пожары, и ракеты, да, и действия свалок. Все, если в комплексе смотреть, решать их и подходить, как говорится, с технологическим решением, с инженерными решениями, можно так сказать, да, и с соблюдением природоохранного законодательства, то да, эти проблемы решаются, и нужно обязательно отметить то, что да, действительно, Мирнинский районный суд принял обоснованное решение, постановив назначение административного штрафа акционерной компании 30 тысяч рублей за загрязнение водного объекта. Ну, необходимо отметить, да, то, что я сам, да, ознакомился с текстом этого постановления. Оно не на 2-3 страницах, по-моему, там 30 страниц, вот, да, вот оспорить вот этот вот обоснованный, да, законное постановление, это
я думаю, не под силу даже ни одному юристу, суду, то, что доводы изложены, они были, нужно назвать законные. Отчасти вот от имени общественности Валентина Иннокентьевна выступила, я с ней полностью согласен, поддерживаю. Да, вот от имени компании, то, что они нас вот встретили, вот совместно ведут диалог, это тоже огромная, можно так сказать, благодарность, да. То, что они, вот Алроса, они открыты для общественности. Они не говорят, вот приходите с постановлением там, Министерства экологии, вот мы вас не пустим. Такого нет. Это хорошо, то, что компания открывается общественности, общественным организациям, некоммерческим организациям и ведут такой конструктивный диалог. Со своей же стороны хочу отметить то, что да, действительно, имея некоторые образования, некоторые знания, да, познания в экологической деятельности, в юриспруденции, да, действительно можно общаться на равных языках, можно сказать, на одном языке, на одном уровне. Это, как говорится, безусловно, хороший шаг. И я думаю, не только нам, да, вот некоторые ограниченному кругу лиц нужно двигаться и работать, не только нам делегировать вот всякие полномочия, да, вот, давайте, нам так говорят, да, некоторые, ну идите, давайте за нас тогда, там, отбейте, как говорится, там, опустошите их, там, отбейте. Нет, нужно каждому проявлять свою инициативу и вставать, вот, поднимать экологические вопросы, охраны природы, охраны окружающей среды, чтобы вот, действительно реализовав свои права, да, предусмотренные Конституцией, мы жили в общем таком хорошем, чистом мире. Спасибо. Марьяна, Максима Марьяна Ефремовна, тоже наш молодой активист. Союз независимых экологов. Я в этой организации с прошлого года, с момента аварии. И в этом году, в сентябре, мне посчастливилось, да, поехать по УЛУСам благодаря гранту, который мы выиграли в компании «Алмазский сервис». Побывали во всех вилюйской группе УЛУСов и взяли 18 проб воды, в том числе и по просьбам жителей, которые сомневаются в качестве питьевой воды. Первое посещение было в Вилюйском УЛУСе. Да? Там у них на встрече жителей к нам обратились с проблемой полигона. Да? Там у них спор с проблемой полигона, где будет он находиться. То есть у них споры по этому поводу. И этот вопрос они, что делать, спрашивали. Но у них еще общественного слушания не было, поэтому этот вопрос еще будет решен в октябре, да. Еще они выразили, жители беспокоятся и боятся ступени ракет. Они до сих пор не верят, что там он безопасен, как уверяет власть. Поэтому, думаю, этот вопрос нужно как-то более открыто как-то решать вместе с населением. Верхневилюйские жители, вот второй пункт Верхневилюйск, там жители жаловались, что рыба пропала, что живности нету, что охотиться стало намного хуже, чем раньше, например, да. И одним из экологических администраций в этом году вот акцию они провели, там зарыбление реки. Но, то есть, насколько это эффективно, зарыбление реки, тоже про это стоит задуматься, я считаю. В Сунтарах мы были, третий пункт, там пришло меньше народу, чем в предыдущих Вилюйском и Верхневилюйском УЛУСах. Жители жаловались на то, что у них очень много раковых болезней, что они не верят официальной статистике Министерства здравоохранения, что они говорят, что у них по-настоящему больны намного больше народу, и в Вилюйской группе регионов статистика должна быть выше. Но в Министерстве здравоохранения говорят, что у них средняя статистика, они сравнима со всеми УЛУСами республики. Вот такие
я чисто, да, как активист, это чисто мое мнение, там был представитель администрации Сунтарского района, они сказали, что в этом году у них прошла год экологии прошел, да, и они в рамках этого года экологии завезли бизонов. Что тоже считаю, ну, как нецелесообразно для экологии завозить бизонов, вот. И в Сунтарском районе мы посетили село Белюче. У них тоже должны были провести, ну, водочистная станция там работает, но должны были провести трубы к домам. Но там проблема с подрядчиком, да, подрядчик обещал выполнить работу и пропал. И этот же подрядчик должен был в этом году запустить канализационное очистное сооружение в селе Сунтар. Ну, администрация будет судиться с этим подрядчиком, который пропал. Сказали, что называется компания Infinity. Вот. Так, и что у нас, да, больше хочу обратить ваше внимание вот, на село Сюльдика Мирнинского района. Да? Во-первых, это единственное венкийское село в данном районе. И жители считают, что их права как КМНС ущемлены. Ага. Вдобавок ко всему им приходится пить воду из Вилюя. Например, если в других улусах ведутся хоть какие-то работы, споры там с общественниками, то у них очистная станция до сих пор не работает. Алроса передали неисправную очистную станцию, которую в будущем подрядная организация отказывается принять, потому что до устранения неполадок. И до сих пор эти замечания не устранены. И еще хочу обратить ваше внимание, да, что Алроса хочет ликвидировать свое дочернее предприятие «Совхоз Новый», как непрофильный актив. Да? Жители считают, что Алроса не имеет права отказываться от них, так как еще у истоков алмазодобывающей деятельности их вынудили отказаться от традиционного уклада жизни и уступить компании свои земли. То есть они выразили они не хотят именно от Алроса соединяться. Вот, ну, еще они пожаловались, что писали во все высшие инстанции от уполномоченного по правам ребенка до Елдархана, но никаких изменений не было. В феврале этого года к ним приезжали в командировку 25 представителей из правительства, депутаты Элтумен, министерства, и они очень были воодушевлены, рады, что наконец-то их проблемы решатся, но до сих пор изменений никаких, ну, не последовало, да. И они вот думают уже, ну, прямо на собрании женщина говорит, мы уже хотим в мировое сообщество обратиться. Нам выхода нет. Ну, вот такие еще были высказывания, да. Вот. На встрече, да, с Алроса я обратилась с этой проблемой к заместителю главного инженера по экологическим вопросам и работе с КМНС Полине Сергеевне. Она развела руками и сказала, что законных оснований, чтобы помочь селу Сюльдикар, у нее нет. Они и так перечислили 150 миллионов фонду будущих поколений. То есть дело за правительством по обеспечению. Вот, отмахнулись, можно сказать. Ну, при встрече с моими коллегами Алексей Дьячковский, заместитель генерального директора Алроса, обещал уладить вопрос с очистной станцией в селе Сюльдикар через 2 недели. Ну вот, ждем. Начало октября. Да. Также, ну, во многих, да, в селах подходили именно с вопросами раковых заболеваний, что у них очень много, и даже молодые заболевают. Также проблема со статистикой, что если заболевшие приезжают в город Якутск, и он умер, ну, с раковым диагнозом, и умер, например, от остановки сердца, то его к статистике как человека, умершего от раковых заболеваний, не включают. Вот. Такая еще проблема была озвучена. Еще вторая проблема, хотя она не относится к питьевой воде, по врачебным, по больницам, да, например, в селе Величан, они пожаловались, что, например, они ездят в соседнее село за 60 километров в село Крестяк лечиться, там у них стоматолог,
детский педиатр есть и терапевт. То есть они туда ездят, проезд составляет в одну сторону 400 рублей. И они обеспокоены тем, что хотят закрыть эту больницу, и им придется ехать в село Сунтар. Это 90 километров. Получается, у них в одну сторону 800 рублей надо будет платить. Это туда-обратно 1600 рублей. И очень много населения сидят в неведении от того, что какие-то вот слухи витают, где-то закрывают больницу. Поэтому я считаю, Министерству здравоохранения следует быть прозрачнее с населением, да, чтобы хоть какие-то цифры дали народу, чтобы либо успокоили, либо заранее, ну, чтобы мы знали, какие изменения грядут, чтобы мы могли ответить как общественники. Спасибо за внимание. Это реально, замор рыбы где снимали? Это устье реки Малая Батовия. Малая Батовия. При впадении в Вилюй, это прямо под плотиной Светлинской гастрит. Ну, рыбу сдали на анализ, да, Валентин Никитин? Ага. И ждем результатов. Вот с нами был глава Сюльдюкара Иван Игнатьев, который утверждает, что это впервые видит такое явление. Ну вот замор таких мальков рыбы. Это на одном месте снимали. На одном месте, да. Место впадения. Прямо на впадении в реку. Планировали донное отложение вроде бы. Анализы взять брали, нет? Нет, не получилось, потому что у нас со временем очень туго было. Да и не надо, там и так известно. Юрий, они же говорили еще в октябре прошлого года говорили, что там водочистную какую-то они там установку вроде бы доставили, что население сами должны там включить, не включает эту ситуацию, как вообще разруливается или нет, или еще хуже стало. У них в Сюльдюкаре компания поставила станцию еще 10 лет назад, но из-за отсутствия специалиста и комплектующих, вот она давно уже не работала. Там каких-то фильтров не хватало. Потом поставили другую модульную станцию, которая тоже оказалась недоукомплектованной. И в итоге вот она так и не работает. Ее будут, как заверил Алексей Прокофьевич Дечковский, ее будут передавать предприятию ПТВС города Мирного. Это предприятие ЖКХ, да? Которое пока отказывается принять, да? А что касаемо Сюльдюкарской станции, в рамках водоснабжения Вилюйской группы модульная станция была предусмотрена на 20 кубов в сутки, да? На сегодняшний день, буквально неделю назад, поступило официальное обращение к главе муниципального образования Сюльдюкар, что у них станция Алроса поставила, соответственно, они отказываются от новой станции и просят перераспределить средства на другие цели. В настоящее время мы с главой муниципального образования отрабатываем. Если есть нарекания по по работе действующей станции, мы будем ее устанавливать. Ну вот Иван Иванович Игнатьев говорил, что они надеялись на то, что компания все-таки запустит вот эту станцию, которая передана, да? Но она пока еще не работает, и Дичковский сказал, что где-то к октябрю она все-таки должна быть пущена в строй. Неделю назад поступило официальное обращение, что они отказываются. Но отказываются они не от того, что эта станция работает, а потому что они хотят, Вера Федоровна, они хотят использовать эти средства для поиска альтернативных источников, как мы поняли. Потому что если станция приостановится, у них просто потом негде будут брать воду. Речка небольшая есть рядом, которая летом пересыхает. Но они сейчас речную воду пьют. Зимой то же самое. Речной лед. Нет, в Куйдах там совсем небольшая. Вот на заседании комиссии, когда принимали решение по этой программе, там было принято решение, что
брать воду из скважин, а не из реки, потому что из реки брать и очищать это очень дорого. Как бы, и не факт, что это будет чистая вода. Я как бы присутствовал на заседании комиссии и точно это помню. По Сельдюкару? Вообще по всем Белюйским Ну, водам. Нет, это вот когда именно по в скважинам-то? октябре, в прошлом году мы тут заседали и говорили. Люди же Вот выкупали. у нас Вера Федоровна Нет. Афанасьева. Товарищ Галина Васильевна, это была комиссия именно непосредственно распределяющая деньги, а не общественная палата какая. В прошлом году, когда вот это вахтование началось, я тут била тревогу. Да, я помню. Потом это, как вы знаете, по СМИ пошло, что нам доставили вот американскую, которая, технику, которая будет обслуживать сколько-то лет. Но оказалось, что они там привезли фильтр, поставили, и реагенты были. А фильтров было всего-то 2 штуки. А вода-то у нас какая? Поэтому по телевидению тоже было выступление, что ездили, показали, что привезли. Станция, да. Так и у нас так и идет. Весной вот этого года, когда вот это, когда распутица начиналась, как ездили, тоже комиссия строительства ездила в составе вот человека, который вот тоже там присутствовал на этом собрании, заседании. Тогда я попросила, что хотя бы привезли откуда-то заменяющие на 2-3 года вот эту станцию, подстанцию, да? И вот в апреле месяце они привезли Сайкала, поставили вот эту станцию, которая сейчас в данное время работает. Но она не проработала и месяца, а из-за срыва линии 180 вольт у нас в этом селе. Это было озвучено, когда вот заседание Эльтимена ездила, это было в Сельдюкаре в апреле месяце, да? И вот эта станция проработала всего месяц, даже месяца не было, потому что из-за перебоев электроснабжения все у нас ломалось, и что-то там делали, ремонтировали все время, так и не было. Поэтому в июне месяце, опять же, я поехала, когда вот форум начинался в Мирном, тоже, и тогда же в это время тоже наша вот водочистная не работала. Поэтому я сама лично писала районному главе Алроса, и был осведомлен этот Насосов, главный инженер, на что Дьячковская мне заходила лично, на что сказали, что будет работать. Поехали, опять же поставили, в это время, летнее время, конечно, никто не пользуется, работало все это. А потом приходит письмо, то, что бесперебойно, от Алроса письмо ко мне поступает и говорят, что бесперебойно работала вот эта станция. И вот смотрите, опять же идет такое, то, что они идут, не работает. Потому что сейчас осень, Очковтирательство. Ну, тут немножко, я еще раз повторяю, Галина Сафроновна, это была комиссия, которая распределяет деньги, а не общественная какая-то комиссия. Я еще раз скажу, что средства были использованы не совсем эффективно, скажем так, эти 150 миллионов. Надо было их отправить не на вот эти очистные станции, а надо было направить на поиск скважин, чтобы найти скважины, пробить их и, как говорится, решить вопрос раз и навсегда. А сейчас с реки берет вот эти очистные станции, которые нигде не опробованы, не факт, что они очищают от чего-то там. И люди пьют эту воду. Это особенно касается Верхневилюйска, потому что у них скважин нету, и Сельдюкара тоже у них скважин, ну, маломощные скважины, или даже нет их, по-моему. Да, вот у нас есть представитель Министерства промышленности, он может информацию нам дать. Пожалуйста. По Верхневилюйску непосредственно, да, то есть
Сердюка когда? А примерно какой срок проходит со времени обследования скважины и пуска в строй? Там очень долгое время проводится обследование состава воды и так далее. Ну да, то есть там курение скважин, потом отбор проб, лабораторная работа, аналитика, ну это как минимум там, несколько лет, там, где-то у нас объект будет... Несколько лет. Да, у нас объект будет завершен в целом, там, да, к 2021 году. В 2021 году мы будем обладать информацией по полностью, по инфраструктуре, строилках, какие там... Произошла ошибка. Попробуйте еще раз. Качество какое воды там пригодно, но для всего, что непригодно, если непригодны какие показатели, то нужно дать счастье, это все будет в 2021 году. А между тем, вот в октябре представитель Венского бассейного водного управления на круглом столе в газете «Крым» сообщил, что под Сюльдюкаром находятся огромные залежи чистой пресной воды, которой можно обеспечить весь Дальний Восток. Где об этом есть сведения? Например, нам говорят, что все скважины по всей республике зарегистрированы в Роснедрах, там есть вся информация по этим скважинам. Информация по скважинам, по тем, которые ранее были пробурены, да. То есть в районе села Сюльдюкар скважина не бурилась, поэтому информация вот такой детальной мы не обладаем, да, понятно, мы воды инфекционные источники, которые были, там, может где-то ближайшие там были там, работы, но именно в районе села Сюльдюкар скважин нет, поэтому как бы я не могу откуда взять эти данные. Когда мы поднимем документы... Это главный специалист по воде в республике, который всю информацию именно по подземной воде имеет. Какова стоимость комплекса объекта? Стоимость работ? Пробурить, сделать анализы, выдать. В среднем, как бы, в среднем, там, да, вот для легкого хостя это на миллионов где-то 7 миллионов в среднем, это пробурить, это там, оценить запасы, это в среднем. Глубина где-то 100-150 метров. Да? Вот такие скважины. Нет, это именно на целиковой воды, если там глубокая скважина. И не факт, что эта вода окажется пригодной. Да. Ну, как бы, поисковая работа всегда влечет за собой риски, там, то есть выявление, не выявление, там, да, и, соответственно, можно и того, что и качество показателей не соответствует. А вот вы можете сказать, есть ли опасность попадания вот, загрязненных вод, которые хранятся в хвостохранилищах, в другие горизонты, где, допустим, откуда можно будет брать подземную воду? Надо рассматривать, вот, но единственное, что территория Снежинского района, там есть многолетние мертвые породы, как правило, подземная вода залегается глубоко. Поэтому нам просто скажем, как это слушать сказать отдельно. Как близко практически вода залегает. Вы с наукой как работаете? Шепелева Виктора Васильевича знаете? Доктор науки. Вот у него все есть. Я говорю, когда он был проводить работу, мы изучим все материалы, то есть и научные исследования, которые там были, да, все данные, которые мы будем положить вопрос комплексно, да, и не только использовать данные, которые есть у нас. Представьтесь, пожалуйста. Сычевский Андрей Викторович, зам руководителя департамента геологии, лицензирования и надзора института промышленности и геологии. Спасибо, Андрей Викторович. Очень квалифицированный специалист, все знает. Жаль, что деньги не им отправили, чтобы они скважины искали в этом году. Отправили на очистные станции, которые не опробованы у нас. И довольно, я считаю, спорное решение. Мин ЖКХ, кстати. Да. Так и есть. Перспектива. Дело в том, что одна из больших проблем, да, это отсутствие должных специалистов. Видно, даже по этому Сюльдюкару мне стало понятно, что были нарушены сами вот какие-то технические вещи, которые выполнялись на этой станции. Поэтому вот к этому моменту я даю информацию о том, что в Мирном колледже открыто специальное обучение специалистов по водоочистным сооружениям. Поэтому, если у вас есть такие желающие, то отправляйте туда вашу молодежь учиться, чтобы обслуживать этот комплект очистных станций, которые будут построены на Вилюве и, надеюсь, не только на Вилюве. Да, не только на Вилюве, но
Жураковский, специальность открыта в этом колледже. сейчас, минуточку. Жураковский Александр Витальевич недавно был назначен секретарем по вопросам экологии и защиты природы Центрального совета нового межрегионального общественного движения Гражданский комитет России. Так что перед вами главный эколог нового движения. Пожалуйста, слово ему. Движение у нас общероссийское, и экология у нас как бы в приоритете. И то, что вот мы работаем в Якутии, это у нас вот, пример для всей России, я скажу, да? Ну, вспомню слова Владимира Ильича Ленина, что капиталисты готовы ради большой прибыли на все, как бы, да, ну, лишь бы... Карл Маркс. Да, еще Карл Маркс сказал, да. Ну, то есть я к чему хочу сказать, что по компании Алроса, к сожалению, да, представители тут имеются тоже. Компания Алроса мы всегда считали своей компанией. А сейчас мы считать своей компанией, ну, как бы довольно затруднительно, потому что ради погони за прибылью, то, что вот они не признают свою ошибку в этой аварии и вообще все действия как бы ведут к тому, что вообще народ перестал им верить. Вот. А если говорить про республику, все недропользователи на самом деле смотрят на компанию Алроса. Как она вообще, вот, если она отобьется от вот этих суды там и так далее, то другие недропользователи еще хуже будут себя вести. Ну, вы знаете, как золотари себя ведут. На нефтяников у нас вообще совершенно никаких, как говорится, рычагов воздействия нет. И самое печальное, что компания Алроса и другие недропользователи экономят на экологии и на безопасности. И в этом году, в прошлом году у нас вообще рекордные дивиденды ребята себе, как говорится, насчитали, да? Поэтому наша задача экологов, общественников, да, это заставить, мы не хотим их прекратить свою работу, мы хотим заставить их, чтобы они применяли передовые технологии. Вообще во всем мире такого нет. В Африке и то добывают более экологическими технологиями. Вот. Недавно у нас тут тоже круглый стол прошел, да, вот, по годовщине аварии. Мы вот, да, юбилей, так сказать. Мы будем подписывать протокол и его опубликуем. И там одна важная вещь прозвучала. Вот, Владислав Петрович предложил установить 19 августа День защиты рек республики. И когда протокол будет подписан, мы уже будем обращаться к главе республики, чтобы 19 августа было признано Днем защиты рек, указом главы республики. Вот. И я вот скажу, конечно, у меня есть смутное подозрение, что есть какой-то лоббизм. Да? Вот вы смотрите, например, научная экспедиция. Во втором указе главы республики один из ключевых вопросов — это комплексная научная экспедиция. На сегодняшний день она не работает. Уже год прошел из двух, которые должны были. А ведь по итогам этого должны были бы какие-то меры приниматься, правильно? Вот. И мы, к сожалению, время теряем. И я вот еще раз про Алросу скажу, да. Наверное, не все знаете, что вообще вот в нашей республике найдено очень много месторождений нефти. Это и Татинский район, и Шалданский район, Верхневилюйский, Нюрбинский, Сунташский там и так далее. Ну, я еще добавлю по Алроса. Вы знаете, что в Алроса нашли в Мегино-Кангалском районе большие трубки алмазные. И что они творят в этом году? Геологические работы на территории, местной территории, особо охраняемой природной территории, без каких-то слушаний взяли и лес срубили. Если мы их как бы не призовем к порядку, не призовем к тому, чтобы они
выполняли законы российские, то, извините меня, вот через 10 лет я вам гарантию даю, в городе Якутске чистой воды не будет. Потому что алмазы добываются, они же водой делаются, да? И вот эта вода придет в Якутск, и, извините, чистая вода у нас здесь в Якутске будет дефицитом. Вот Марьяна сказала, очень сильное повышение онкобольных. О чем это говорит? Это говорит о том, что у нас экология загрязняется. Поэтому, если мы не возьмемся за это, причем все, потому что мы все здесь живем, то ребята, они все в Москве живут или в Европах живут, хозяева этих компаний. Если мы им полбу немножко не стукнем, то, извините меня, тут жить нельзя будет. А ведь это не только Вилюя касается, это и Южной Якутии касается, и Северов тоже касается. Вот. Поэтому я вам говорю, мы здесь собрали вас не просто так. Уже я который стол уже вижу, да, вижу, что одни и те же лица, да. И это очень хорошо, что вы поддерживаете, приходите, все знакомые, просто. Если даже Салроса, кто сюда пришел, я знаю, и Минпромовца знаю, и МинЖКХ. Но мы все-таки, вот правильно говорят, капля камень точит. Вот мы должны все вместе сплотиться, да, и вопросы экологии всегда ставить на первом месте. Потому что если, извините, наши реки засрут, нашу природу засрут, у нас нет будущего, у нашего народа. Поэтому мы должны эти вопросы ставить принципиально и бороться за это. Если необходимо, надо выходить. Если надо собирать подписи. Кстати, вот Владислав Петрович занимается, вот, помните, мы обращение принимали к Владимиру Владимировичу Путину. Сейчас это обращение, мы под обращение собрали 11,5 тысяч подписей, без особого напряжения. Сами вот тут общественники некоторые собирали, многие, да, вот и Марьяна сидит тоже. Вот. И надо пользоваться теми законными рычагами, которые у нас есть. Иначе у нас нет будущего. Потому что природа — это наше все. Вот это я хочу сказать. Так. Все, да? Ну все, ага, так, Николай следующий. Андреевич. Больше никто не будет выступать. Есть желающие? Ну. Вопросы можно. Если нет, Сколько пока выиграли-то? Сколько было? 30 30 тысяч рублей. 300? 30. 30? Нет, по суду это сумма пока только административка. То есть в суде установлен факт о том, что компания Алроса загрязнила, виновата в загрязнении рек. Естественно, вот сейчас еще 2 суда будут. Если эти суды будут выиграны, да, то штраф по Малой Батолге, по-моему, да, там 4 с лишним миллиарда. И, соответственно, после этого, кстати, вот Минэкологии тут присутствует, пожалуйста, мы представитель. Я хотела добавить, что 15 сентября в адрес районного суда поступила жалоба от АК «Алроса» на обжалование решения суда, которое вышло 14 августа. Все-таки обжаловали, да? Они жалобу подали, и сегодня у нас в министерство поступила от районного суда вот эта жалоба, что мы должны рассмотреть, и уже должны назначить время и дату судебного разбирательства. Ну так они же пропустили время. Нет, ниже отчет идет от даты получения этого решения суда в течение там месяца. Поэтому Не знаю. они, На сайте суда было размещено, что вступило в силу 28 ну, у них дается время же на подачу жалобы. Так они могут еще по почте отправить, и это будет законно. Вот как раз почтой отправили. Ну, специальные ребята вообще знают, хорошо. Но Юристы там они грамотные. вот самое печальное, да, что они не признают свою эту ошибку. Вот признали бы нормально, компенсировали бы, нормально работали. А так мы видим, что это они работают не на нас, а работают против нас. И поэтому нам нужно делать выводы по компании Алроса. Так, Иван Семенович, пожалуйста. Иван Семенович Бурса. Это наш ветеран экологического движения, здесь самый известный наш скакал. Говорите, капля камень точит. Да? Если он большой камень, пройдет 100 лет, 200 лет, пока это будет точить. Да?
Ну, год прошел, значит, после этой аварии. Народ сразу решил, кто виноват-то. Сразу ясно, да, сразу ясно было, кто виноват. И целый год судились. И выиграли 30 тысяч. Еще не выиграли. Это в 100 раз меньше дневной зарплаты господина Сечина. В 100 раз меньше. Однодневной зарплаты. Да. Ну, как получилось-то? Вот великий футболист Криштиану Роналду. ДНК проверяли, анализы брали у него. Изнасиловал ли он или не изнасиловал женщин, хотели определить. Ну, некоторые сразу говорили, у Роналду денег очень много, и он выйдет из воды сухим. Так и было. Вышел из воды сухим Криштиану Роналду и открыл себе очень крупную фирму. Вот результат. То же самое и с Алроса. Алроса 70 лет насилует этот Вилюй. И не виноват, оказывается. Денег много у него. Сейчас, если Криштиану Роналду получил, открыл фирму, ну, Алроса получил на Муне трубку и как и майскую трубку, да? Ну, Муна это прекрасный приток реки Вены. Если он Вилюй губил, сейчас Вен будет губить. Поэтому вот, когда говорят, мы должны не конфликтовать и прочее, я ни в коем не согласен. Надо бы на пару лет, хотя на пару месяцев, да, запретить бы деятельность этой фирмы. Тогда бы забегали, да. Вот то, что говорят, вот, какие-то там очистные сооружения. Денег, конечно, много. Чего им? Трудно, что ли? Денег дает, и потом живи как хочешь. Вот в Сунтарах был Акимов, ветеран. Да, был Михаил. Он выступал? Ну, Он 20 лет воду сам чистит. Пьет, нормально пьет. Это самое, как это... Корейские их же бытовые сейчас много фильтры. же, этих маленьких. Бытовым фильтром. Да, бытовых. Чистит. И вот это, которые деньги огромные, которые надо бы раздать, и пускай люди сами себе делают воду, чистую воду. Это реально. А Лень-матушка, ну, конечно, дадут деньги, наверное, разбазарят, ну, кто хочет. Если хочет жить, пожалуйста, пускай покупает эту бытовую и сам себе делает воду. А эти воду, которые выпускают, я в прошлом году видел, в это время, там же каша была, вот, цвет такой был. Никакой фильтр не очистит. Бесполезно. Вилюй 70 лет назад грязный был, Мархай 70 лет назад грязной была. И чистым не станет. Вот видели, рыба уже подыхает там. Поэтому надо бы вот подумать, это самое, индивидуальные вот эти бытовые очистные, пускай кому не лень, пускай делают это сами себе воду. И все этих людей бесполезны. И, ну, фильтр поставить, это не успеет фильтр заменять, понимаете? Такая вода. А фильтр огромные деньги. Вот этот вопрос надо было поставить, наверное, Акимов поставил там. Об этом говорил, нет? Да, он говорил. Да. Вот пример берут, пускай это ветераны, и пускай чистят ее воду. А с этих толку нет никакого. Толку нет. Вот такой подход, видимо, надо. Почему Greenpeace, допустим, не приглашен? Международная организация «Спутник». Greenpeace, вот они вот приехали, вот на весь мир бы подняли. Нет, это тоже. Это политиканы. Это раньше Иван Семенович на самом деле совершенно правильно вопрос ставит. И вот я тут хочу добавить, да, Алроса должна каждому пострадавшему жителю деньги заплатить, грубо говоря. За то, что он воду плохую пьет там, и так далее. Для этого каждый должен написать заявление, понимаете? И поэтому я добавлю, да,
С 1 октября этого года в силу вступает закон, Путин подписал закон о коллективных исках. То есть мы сейчас рассматриваем вариант того, что будем собирать заявления от жителей, пострадавших от аварии, и подавать в суды. То есть подавать коллективный иск, возможно. Есть такая возможность. Тогда по карману, если ударим, тогда только ребята поймут, видимо, московские, которые сидят, дивиденды собирают, а то, что местные как живут, им, извините, до лампочки. Вот что я хотел сказать. Ну круто. Ну, Иван Семенович, да, ну, сейчас вот будем ждать реакцию на письмо к Путину, а там уже будем решать, что делать. Если у кого-то есть какое-то мнение, пожалуйста, выступайте. Отношение вот Арсения Сергеевича как гаранта интересов граждан республики какое? Он что вот на вас отвалил, вот общественникам, да? Общественное движение, но никто его не считает. Вот, допустим, вас 3 человека, да? Ну вот сегодня, видите, вот как мало народу пришло. А почему вот Арсений Сергеевич, или вот правительство, или вот Тумусов, лет 20 назад он получил громадные деньги на Алрус, на САПе. Он обещал там 20 лет назад построить больницы, очистительные сооружения, верхний Блюз, он сколько обещал. А сейчас он депутат Госдумы, а почему-то его здесь нету. Один раз был, он так здесь сидел и спал. А президентом его был Алексей Николаевич, первый зам. Главное руководство. Финансовый директор. Да. Нет, какой-то это Идеолог. было, да. Но вот сейчас почему, вот, допустим, они не обращаются сегодня? Ну, депутаты его примерно кто сегодня? Такого нет. Вот Иван Иванович был депутат, ушел. Он не депутат уже. Нет, ну я его был, да. А здесь сейчас и бывших, и настоящих нету, понимаете? А действующий депутат Государственной Думы, Тумусов, где он? В Москве. У них работа уже началась. Мы не можем написать Арсену Сергеевичу и обидеться, почему вы к нам не приходите. А вот Семен Васильев может написать, почему Арсений Сергеевич не приходит к экологам. Ну надо же вот в газете написать, вот, допустим, в свое время, вот Ухан писал же, да, обращение у него было прямо к президенту Михаилу Ефимовичу о том, чтобы он отвечал по своим, ну там, свои проблемы были. А сейчас тоже надо вот так в открытую писать. Арсений Сергеевич, где вы будете, когда? Вот он 26 или 27, у него уже открытый выход же будет. У него прямой эфир, по-моему, вчера или позавчера был, но... Нет, ну вот сейчас же будет. Не, подождите, мы все-таки письмо написали первому высшему должностному лицу Российской Федерации. К Арсению Сергеевичу мы тоже будем обращаться, уже обращались многократно, так что... А письмо, ну вы написали, вон мой прочитал, мы-то не читали, понимаете? Не, ну, я вам предлагаю самим тоже написать. Мы же тоже общественники, мы вообще свободное от работы время, все вот эти письма, вот, видите, Владислав Петрович отпуск взял и поехал туда, вот, ребята, они же на свои деньги ездили. Вы вместо того, чтобы нам лекции читать, давайте сами напишите, пожалуйста, и мы вас поддержим. Правильно же, да? Так, ну... Критиковать-то легко всегда. Я не критикую, я просто вот предлагаю. Нет, ну мы вот уже все сделали, мы уже, тут уже надоело. Давайте все вместе работать. Все вместе работать. А вот Дмитрий же сказал. Вот, допустим, на YouTube, вот YouTube хороший же канал, да? Ага. А по вашей экспедиции по YouTube это нету. Ну вот у нас есть Николай Барамыгин, я думаю, Владислав Петрович ему даст. Все будет. В Ютубе Залит. Подписчиков мало. И Подписчиков мало. Вся Япония будет читать, смотреть. Подписчики. Пробы Да, пробовал кому ставить. в Риацем. Да. Ну, там Они пока еще не готовы. Я сегодня только узнавал. Анализы по воде постоянно публикуются на сайте Министерства экологии, пробы по Риацем. А вот независимые пока мы в этом году не смогли сделать, потому что очень большие требования, и мы были вынуждены сдавать свои пробы в Риацем. Нет, я имею в виду вот насчет политики рынка, когда можно это узнать? А вот, Валентина Никитьевна, когда обещают нам? Это где будет опубликовано?
Ну, мы сделаем сообщение и в печати, и в социальных сетях. Минэкологии можете узнать, да. Нет, кстати, вот вы, три товарища, да, вам надо выступать вместе. Ну, журналист, конечно, хорошо, но они же не хватит. Свое мнение, вот то, что вы выступали, прекрасно. Как вы выступаете в газете, как читали люди. Ну, вы знаете, я всегда публикую свои посты в Фейсбуке. Это никто не читает, как вы. Вы ошибаетесь. Кому надо, читают. Вы ошибаетесь. Никакой вот... Вот только реакции нет. Иван Семенович, сейчас время другое, сейчас все считают... Выше 60 дехнат. Не Сейчас читает. все Вот считают сидит Facebook фейсбуковец. и Инстаграм. Активный. Мы не читаем. Кто читает? Семен Читает. читает. Он читает, И постоянно пишет. переписываюсь, Я не постоянно. хочу читать. Надо. Но здесь мне надо присутствуют говорить, вот представители прессы. Может, у них есть вопросы к участникам автопробега? Ну, я хотела бы спросить его, Газета Крым. как население вот себя чувствует сейчас? Вот какие у него запросы? к Да, как власти, они вас например, встречали? Вот Ну, как здесь они там... по районам... власти, к общественности, например, вот как они относятся, вот тамошнее именно население? Вот на первый взгляд, да, на взгляд со стороны, в каждом районе население по-разному относится к экологическим проблемам. У каждого свои точки, которые их волнуют. Да, например, в Вилюйском районе больше озабочены падением ракет и строительством вот полигона для сухого мусора, который собираются оборудовать на прекрасном, где-то даже сакральном месте. И население против этого активно выступает. Там работают молодые депутаты. Например, депутат от Кысыл-Сырского очень плотно работает с ЕТЭК по поводу сброса этой компании метанолов в незащищенные такие места захоронения, называемые амбарами. И он уже несколько запросов с ними в их адрес дал. И они, вилюйчане, в меньшей степени озабочены состоянием реки Вилюй, потому как они считают, что до них вода доходит более-менее очищенной. Рыбачить там никто не перестает, даже мои знакомые, которые вроде бы люди осведомленные и так далее, они все спокойно пользуются дарами реки Вилюй. Не, у них не подземные, они... Да? Вилюйские? Да? Из реки, из озера Хомустах же. Не, Вилюйский и Нюрба это скважина. Верхневилюйский скважинная вода там. Не, Верхневилюйский есть 3 скважины, но они маломощные, они не покрывают, я точно знаю. Извините, совсем Это забыл. Вилюйский, Нюрба и частично... Верхневилюйский тоже несколько как бы спокойно относится вот к проблеме питьевой воды. Районный центр сейчас обеспечен. Вот. Ну, там активисты издавна, люди очень активные, они по каждой проблеме высказываются, очень горячо полемизируют со своим руководством. Кстати, в Верхневилюйском районе единственное место, где нас принимали сразу 3 заместителя главы, это в Нюрбе было, а в Верхневилюйске тоже 2 заместителя главы и глава самого поселка Верхневилюйск были. И в Верхневилюйске они сами что-то делают, например, по мусорной проблеме. Они построили в Улусном центре 43 точки для сбора сухого мусора. То же самое начали и в сельских населенных пунктах. Они говорят, что неплохо начали работу с региональным оператором Мирным. В Нюрбе очень сильно экологическое движение еще с 90-х годов. Там были зачинатели этого движения, Петр Мартынов, Тобонов и так далее. И люди до сих пор очень ревностно относятся к этой проблеме. У них в районном центре вода из скважины тоже. Единственное, с чем они обращаются, так это по стоимости воды.
и по доставке ее населению там несколько задерживает. 120 рублей бутыль 19-литровая для сельского населения сумма большая, как они считают. Там остро стоит тоже проблема свалки. Вот некогда хорошее такое по федеральной трассе, когда едешь, там озеро Кочай было. Оно все сейчас загажено вот стоками со свалки. Теперь они работают над проблемой тоже полигона. Но что меня это всегда удивляет в Нюрбинцах, там очень много юристов, общественников, которые вплотную занимаются экологической проблемой. Они очень серьезно работают по проблеме реки Марха, которая загрязняется, как они считают, от деятельности Накынского ГОК, Нюрбинская, да, и от подземных ядерных взрывов, которые были проведены, Кристалл и Кротон. В Сунтарском районе, хотя объявили год экологии, но сделано, я считаю, немного. Вот я мне было очень стыдно за своих земляков, которые приняли, казалось бы, такую программу, да, такую пафосную программу, но мало что сделано. Вот скважину в селе Сунтар пробурили, но результаты, как сообщил Андрей Викторович, да, не будут известны позже. Канализационная система не впущена. Станции, 12 станций работают в населенных пунктах. Зимой они прекращают свою деятельность, потому что население пьет лед. Про Мельнинский мы рассказали. Так что народ по-разному реагирует. Где-то более активны. Например, в Сунтарском районе часть населения, которая проживает в междуречье Вилюя Тогаселя, так называемый, да, Хошатой Бахой, Арылах и так далее. Эти села находятся далеко от реки и несколько инертны в этом отношении. Их как-то особо не волнует. Ну, а так, в целом думаем, все-таки с прошлого года, вот с развитием соцсетей, население стало более активным. В Сунтаре нам помешало то, что вот на другой день должны были состояться выборы там главы села и столетия Леонида Попова. Люди были заняты этими мероприятиями, так что навстречу к нам пришло очень мало. Два адреса. Пожалуйста, пожалуйста. Я так и не понял тогда. Вот эти 150 миллионов уже освоены за пунктную станцию или как? Да, за 19 год так и получается. Да. Там- Целевой там фонд станции- будущих поколений А установлено закупился. Хоро и Витяне, да? Хоро и Можно Сунтарь. провести как раз Да, Да, пожалуйста. пожалуйста. Константин Константинович. по 150 миллионам отчисления Алроса на сегодняшний день отыграно аукционы на 14 очистных станций. Срок реализации работ 15 ноября. На сегодняшний день поставлены Хоро запущена станция, 3 станции в Трибула, дальше по графике реализуется. Также отыграны аукционы по бурению скважин. Это в селе Сунтаров, как было отмечено ранее, да, и 6 скважин на территории Сунтарского района поэтапно. Также закуплено 10 единиц спецтехники, это 5 единиц марки КамАЗ, 5 единиц марки ГАЗ. У нас осталось отыграть средства это на бутилированную воду село Игетка и в Сунтарском районе станция по очистке. На сегодняшний день результаты такие. Но необходимо отметить, что станции это отыграны на 3 года, срочно платежа. Часть из этих средств будет оплачена по факту выполненных работ. То есть подрядчик должен сначала установить станции, представить анализы воды, после этого будут первые платежи после этого. И все, что вы назвали, входит в эту сумму 150 миллионов? Нет, всего 240 еще будет. Рассрочка платежа по очистным станциям, там сумма порядка 260 миллионов на 3 года. А у вас
исполнители все разные по поставке этих очистных? Или это все один? Очистные сооружения, поставщик один, по скважинам тоже один, и газ, и КамАЗ тоже по-разному поставщикам. Можно узнать, кто это технический учитель? И инженерные сети проект. По станциям, по скважинам гидросфера, извиняюсь. Это наша компания? Да, местная компания гидросфера. Квалифицированная, По автотехнике это центр КамАЗ и Магаданский авто. А технику Магадан. Для подвоза воды. Для подвоза воды. Это в программу забили водовозки, потому что у деревень водовозов нету. И мы все-таки поддержали предложение глав поселений. Они сказали, нужны водовозки. Мы включили водовозки. Вот. И я вот хотел вас все-таки спросить вот по этим очистным станциям, где они опробованы и какие элементы они могут очищать? А то как-то есть сомнение, что они тоже выступали, говорили, что... Исходную воду, качество воды мы брали в Роспотребнадзоре, то есть станции подготовлены именно под очистку местной воды и из района. Поэтому по итогам анализа, который выдаст Роспотребнадзор, после этого будет осуществляться. А в каких регионах эти станции стоят? То есть они опробованы или нет, или просто это... Нет, тут надо понимать, что очистные сооружения, они под определенную исходную воду готовят. Опыт этой компании имеет, Центральной России и так далее, но технология, которая именно была применена здесь, она именно разработана под Вилюйскую группу района, то есть под эту с учетом нашей... Об этом вопрос. Какая технология? Электрокоагуляция. То есть ранее применялась также компания Алроса, это обратный отпуск. Мы с учетом этого опыта понимаем, то, что большой расход исходной воды идет, более 50% на литров идет, да? И соответственно в данной технологии необходимо поддерживать воду до определенной температуры, это ориентировочно 9 градусов. То есть с учетом наших климатических особенностей. Этот метод более затратный в части электроэнергии. Ну, обратный осмос сейчас собираются в Сунтарском районе, тем не менее, устанавливать в Вилючане, да? В Вилючане как раз такие электрокоагуляции планируют. Не осмос, а... А вот Роспотребнадзор какую воду представил? Роспотребнадзор постоянно выдает информацию о том, что в Вилюе практически круглый год вода пригодна для питья. Они представили данные на протяжении нескольких лет, то, что брались отборы воды. На основе этого была проведена, то есть подготовлена технология по очистке. А обслуживание этих станций, Подрядчик, расходы на кого будут возложены? Подрядчик в рамках гарантийных обязательств в течение 5 лет берет гарантийные обязательства на себя. Между тем, учитывая опыт, который был ранее, мы приняли решение коллегиально, что из 14 станций, где присутствует ГУП ЖКХ, в 10 населенных пунктах обслуживать будет именно ГУП ЖКХ. Специализированный. То есть расходы на них, да, пойдут? Получается. Да. Это хорошо. Так. Ну, еще у представителей прессы и есть вопросы? У меня есть вопрос к представителю ЖКХ. Можете сказать, почему вы пошли в Сунтарский, например, почему не всего ЖКХ? Как это вы выбирали? Тут я отмечу то, что уполномоченный орган в данной сфере это Министерство промышленности. Мы в рамках формирования программы исходили из того, где ранее были изысканы, то есть имеются результаты, что вода действительно есть, и мы в этих местах приняли решение, что будем выпустить. А дальше коллеги уже, как было озвучено, Сельдюкар и так далее будут проводить поиск, и в дальнейшем мы будем включать программу. Спасибо. Поисковая работа, то есть там были перерывы 90-е годы, поэтому как бы данные, какие подземные воды там и качество там, да, то есть нам на тот момент, да, то есть на
подземного уровня, либо их нет, там их качество неизвестно, да, то есть это рискованная работа, поэтому мы их перенесли на эти планы мы согласовали с планами там, по развитию, когда, то есть по специфику, когда есть водоразборные системы, там, водочистки и так далее, все Спасибо. Ну, надо понимать так, что здесь большую роль играют проявленные способности местных глав, улусных и наследных, которые вот, готовят документы, заявки и так далее. Где-то засылаются, где-то... Так, пожалуйста. А? Слышать, да, ваши дальнейшие действия. Ну, дальнейшие действия мы еще на заседании Конгресса, Сахаконгресса в феврале этого года составили список предложений, которые вошли в резолюцию Конгресса. Мы предоставили эти свои предложения в правительство, в соответствующие ведомства, опубликовали их в прессе. И в ходе вот этой экспедиции мы также собрали предложения от населения, которые передали, как я уже сказал, зам генерального директора компании Алексею Дьячковскому. Будем работать по выполнению этих требований, следить, как это выполняется, как воплощается в жизнь. Можно добавить, да? Ну, кстати, в своем выступлении сказал, что самое главное это поднять общественное движение, научить общественность правильно действовать, да? В рамках этого мы ведем проект в рамках фонда президентских грантов. Значит, и вот 28 сентября планируем провести слет таких общественных групп, которые будут и ведут общественный экологический контроль по всей республике. Поскольку мы в рамках этого проекта провели такие вот семинары по обучению общественников, как вести этот общественный контроль, это был Верхоянский район, это Ленский район, это Милонгринский, Алданский, город Якутск и город Юрба. Как видите, это основные такие точки самого сильного воздействия промышленности. На этих семинарах мы людей обучили всем этим методам, юридическим вопросам, значит, методам ведения всего этого контроля. И вот в 5 точках обеспечиваем самые активные группы оборудованием по изучению качества воды. И вот 28 сентября приглашаю желающих на этот слет, который мы будем проводить, скорее всего, в университете в Киеве. А так, на самом деле, договоренность уже есть в Институте биологии проводить семинар. Я не смогу, наверное, как-то всех оповестить, здесь имеется, но имейте в виду, да, что вот на этом слете мы будем обсуждать, как дальше будет действовать эта сеть, как дальше нам работать, как дальше поддерживать коммуникации, поддерживать друг друга и разворачивать план работы на предстоящий год. Я добавлю, вот эти серию круглых столов и вообще вот эти мероприятия по экологии Вилюя проводили вот, Общественная палата нашей республики, спасибо вот Николаю Барамыгину очень и Сергучеву, ОС Минэкологии, Чиросов Михаил Михайлович и Гражданский комитет России. Вот. Я скажу, что мы планируем рассмотреть вопрос по комплексной экспедиции все-таки, потому что в указе главы нашего в пункте 2 сказано дата 19-20 год исполнения указа. И второй вопрос, это мы как бы все-таки Вилюй это не одна река в республике, мы, может быть, рассмотрим вообще положение по рекам республики, это Южную Якутию посмотрим, севера посмотрим, вообще какая ситуация, и естественно нашу великую реку Лену. По Лене я вот скажу, да, сказал я по Алросу, что в принципе, если в городе Якутске в основном вода берется водоканалом, если там пойдет грязная вода, город Якутск вообще будет, извините, в жопе, да? Потому что у нас в городе Якутске, я насколько знаю, лицензии у 2 фирм, по-моему, есть. На подземные скважины это у
чистой воды и у этого, ППК Якутия, по-моему, да, если я не ошибаюсь. То есть все вот эти в основном фирмы, которые продают воду, они воду из-под крана просто промышленные фильтры ставят. И если вода из-под крана, то есть вода канадская загрязнится, то в Якутске пить нечего будет. Я просто это хочу понять, дать понять. Потому что это будет вообще катастрофа. Если Лену загрязнят, будет катастрофа. Ну, подытоживая, да, надо сказать, что в России есть закон об общественном контроле, который, к сожалению, в республике недостаточно хорошо у нас отрабатывается. И вот очень хорошее предложение 28 сентября собраться, обсудить и каким способом контролировать общественность, да, вот движение, во-первых, судебных процессов, во-вторых, это самое движение средств. И многое зависит от улусов. Потому что получатели денег являются улусы, очистные сооружения ставятся в улусах и на слегах. То есть и многое зависит от депутатов улусных собраний, от общественных советов улусов и наслегов. Поэтому вот, а мы как общественная палата будем координировать вот это общественный контроль. Ну, все, наверное, да? Так, пожалуйста. 19 числа, да, в четверг, в 3 часа состоится в литературном музее имени Аюнского празднование 75-летия нашего известного земляка, первого общественного эколога, создателя вот знаменитой группы комитета «Вилюй» Эдуарда Соколова. Приглашаем всех туда.